теплоходе в Москве. На Москве-реке. Да, Москва-река. Час, короче, будем. Красота. Вот, кстати, я свое лицо, ладно, покажу. На ютубе. Со мной тут рядом мама. Вон, билеты онлайн. Ну, такое. Мы на теплоходе. Блин, холодно, у нас тут пледы, кстати. Далее. Вон, это. Ну, наверное, это видео на моем канале зайдет. Блин, тут реально ветрено. Давай? О, нас еще могут... Нет. А, ну да. Вон розовый корабль. Ну, теплоход. Мы едем, наверное, со скоростью 20 км в час. Может, 15. Ну, вон какая скорость. Тут нас на обгон пошел. Боже, вот этот мальчик все мешает. Ладно, классно, тупо, вот смотрите. Я не всю поездку буду снимать, но половинку. Там тоже, кстати, люди. Варлам Кирайский. Вон написано. Ну, не так видно. Я являюсь фотографом этого теплохода. Давайте я сфотографирую. Нет, спасибо. Это бесплатно, если что. А фото тоже бесплатно? Ага. Ага. Ну, давайте.